Как распалить мокрые дрова и когда у вас нет хвороста? Смотрите, но изначально вам нужно подготовиться вот такой вот баночкой какой-то приблизительной. Крышечка, чтобы была, чтобы закрыть ее. И вот что нужно сделать. Залить любой отработкой, любым моторным маслом, свежим, не свежим, трансмиссионным. Перемешать вот это тщательно. Много, конечно, лить не нужно. Но мало тоже не надо. Вот так вот. Перемешали вот это все дело. Можно даже немножечко больше использовать, вот так. Вот, чтобы оно все тщательно пропиталось. Особо там не надо выкаблучиваться. Вот. Оно очень легко разгорается и очень тяжело тушится. Все. Вот оно теперь горит. И этот будет долго гореть. Долго будет гореть. Очень долго. Масло очень долго перегорает, и тырса постепенно, ну, где-то на 50% постепенно дольше перегорает тырса, в отличие от масла. Поэтому вы все распарите, и даже если будут легкие ветра, вот такие, то, ну, естественно, вы будете руками вот так удерживать огонь, чтобы он не тух. Вы что угодно распалите таким образом. Подпишитесь ко мне на канал, у меня много полезной информации.